Всем привет, ребята! Сегодня я буду менять цепь ГРМ, потому что эта машина приехала с большим стуком. И, конечно, стук от цепи шел, и стук непонятно откуда. С коленвала, компрессора, не знаю, без понятия. Буду искать и смотреть, в чем дело. Может быть, шкив накрылся, коленвал, я не знаю. Короче, будем все полностью делать диагностику. Сперва я меняю цепь ГРМ, показываю, как это делать. Все, начинаем работать. Да, вы крышку клапанов сняли. Проверьте цепь сперва, прежде чем снимать. Видите? Такое не должно быть. Значит, нам придется ГРМ менять цепной. Снимаем сейчас подкрыльник. Здесь эти клипы. Здесь. Тут что-то есть. Там. Потом вырываете. Вязался у меня. Сейчас, пока шамана нет, быстро заколхозим. Все, мусорку быстро. Это вылазит. Нормально еще. Внизу тоже есть, не забудьте, чтобы бошку не сорвать. Это тоже сняли. Сейчас будем дальше. Нам нужен приводный ремень. Отсоединим. Я пока подушку не буду, потому что приводный ремень будет потом тяжело отсоединить. Потому что у меня нет такого спецключа. Все самодельно. Так. Так, сейчас чуть вытянем. Ставлю сюда, пускай там стоит. Вот так я упираю до натяжителя, видите? И его буду сейчас разжимать. Вот так вверх поднимать и потом руку просуну там. Ремень сняли. А там их еще два или один? Один. Вот. И, короче, надо подушку отсоединить и поставить донград внизу обязательно. Так. Одной рукой неудобно. Все, сейчас
Донград немножко подыму. Чтоб болты там резьбу не испортили. Видите? Вот так ремень. Надо зафиксировать его пружину. Сейчас. Свет, видите? Надо зафиксировать его. Вот я положил, видишь, как болт засунул туда. И этот болт открутил, чтобы была опора. И чтобы зафиксировать. Иначе потом тяжело будет. Все, зафиксировал. И сейчас я могу натяжитель спокойно снять, чтобы я мог спокойно его здесь открутить. Ну, сейчас буду показывать. Если это вам мешает, на нерв действует, можно фишку здесь отсоединить, этот шланчик и этот шланчик, потому что до рампы идет, если вам мешает. Я не хочу, я один раз отсоединял, блять. Пластмасса там хрупкая была, хрен знает. Уже так я перебесюсь. Можно этот двигатель выше поднять, открутить там еще внизу подушку. Но я еще не дошел до этого. Попробуй так. Потом мы шкив откручиваем, потому что некоторые болты, которые натяжитель держат, вот видите, натяжитель, болты, немножко неудобно будет. Но дело в том, что шкив немножко сложно будет снять его. Открутить он быстро, откручивается без проблем. А вот вытянуть его немножко сложно, потому что надо спецключ. И там, вот видите, куда спецключ закручивается, вот эти дырки. Сейчас покажу. Вот эти дырки, которые закручиваются, вот они. Бывает, что там, это же чугун со стали. Короче, хрена резьбы нету, не бывает. Понимаете, приходится мучиться снимать его. Так, сейчас я его откручу. Все, мы этот болт открутили. И, конечно, его мы так не открутим. Я попробую, конечно, сейчас монтировку поставить. Что-то, может, вылезет. Но я сомневаюсь в этом. Потому что мне придется этот болт обратно вкручивать. Вот так. И спецключ и выдавливать его. Перед тем, как спецключ ставить, надо мечиком пройтись. Потому что там чугун, я же говорил, ржавчина может быть. И у вас будет проблема. Потому что
сам шкив, тут баланс, резина такая, знаете, вы не сможете ни ломом ничего не подлезть, понимаете, он будет играться, так что вам надо сперва прогнать мечиком красиво, чтобы был, и потом уже спецключ одевать. Вот таким образом будем мы его вытягивать. Вот и все. Мы его сняли. Так, туда я обычный болт засунул. Он его пошел сквозной. Вот. Сюда. Чтобы он упер его так. И открыл я его. Все. Сейчас я буду натяжитель снимать. Вот этот болт. Раз и два. Чтобы этот натяжитель потом паразит открутить. И все. И тогда я кожух полностью сниму. И вытянем ГРМ. Цепь. Нет. Надеюсь, ключ сюда. Вот натяжитель наш. Крутим вот эти все на 10 болты. Вот тут, там. Все вот это вокруг, что кожа держит, надо откручивать. Надо болт тоже.
поменял его крышку. Надо было чуть двигатель отпустить. Она сразу вытянулся. Вот эти резинки, вот эти. Их надо снять и вот сюда поставить. Если есть возможность, поменяйте. Так. Сейчас мне надо на метки поставить его. Вот видите, метки стоят. Надо коленвалом прокрутить, ну, чтобы потом не муздохаться. Да. Короче, я поставил на метки. Вот метка. Вот это раз метка. Вот. И также вот здесь метка. Вот. Раз метка. И два метка. Раз и два. Ну, я так примерно, потому что когда я буду цепь ставить, в цепи будет, как называется, медные замки такие. Тут будет две их, вот тут две, а там наверху один. Потому что когда ремень ГРМ одеваешь на цепь, уже не попадешь. Ну, короче, поставили на метки все, а когда крутанешь, уже ты не попадешь на все метки. Она, эта метка будет все время куда-то уходить. Так, ну все. Для того, чтобы башмак снять. Вот эти башмаки снять. Смотрите, какой цепь. Вот. Смотрите. Видите? Какой не должен. Вот, чтобы башмаки открутить. И здесь, и вот здесь. Открутить. Этот болт. Вот этот болт. И вот этот. И с той стороны то же самое. Это новый цепь. Тут у нас натяжитель. Натяжитель у нас. Так. Вот тут наша звездочка. Так, на звездочке есть метка или нет? Так, я не вижу эту метку на звездочке. Здесь есть. Вот раз и два. Так, это у нас башмачки его. И вот цепь, видите, цепь идет как раз, вот эти две штучки внизу становятся, а это вверху, на распредвале. А эти две на коленвале. Вот так, сейчас посмотрим. Таким образом он должен становиться. Метка одна здесь, это где-то на 2 часа, и здесь на 6. Так. Сейчас буду разбирать его, цепь снимать, звездочки снимать и все новое ставить. Сенсор распредвала. Только расслабили, потому что вам придется сейчас
это открутить, распредвал, шкив, звездочка, то есть. Вот я с таким ключом я открутил сам болт распредвала. Если нет такого у вас мощного пистолета, то можно придумать какой ключ. Это из металла вырезать, вот болты вставить сюда, один держит, другой открутит. Или еще есть спецключи, набор, который зажимает это все место, чтобы не крутило оно. Ну я так всегда открываюсь быстрее и не распредвал, ничего не крутится. Сейчас я вот это все болты расслабил. Сейчас я иду натяжитель расслаблять. В последнюю очередь. Сейчас я раскручиваю натяжитель, а потом только начну эти все болты откручивать. И вытягивать цепь. Вот видите, здесь натяжитель. Так. Я его открутил только с помощью вот таких 3-4 головка должна быть. Вот такой ключ 4-гранный. Вот так вставляете, чтобы вам кулер не снимать. Обычно все кулер снимают. И еще есть такой ключ, такой, но мне нету его в данный момент, именно на 19. Вот сейчас покажу. Вот таким, вот такой шестигранником. Есть такие ключи, вот. Даже чуть даже меньше вот так. Это вот ширина вот такая, высота, то есть где-то полтора, где-то вот так миллиметров. Ну, я имею в виду где-то 18 миллиметров, где-то вот так. Тем тоже можно. Ну, короче, с таким способом я открутил его. Вот я его вставил. Сейчас покажу. И вот этот ключ такой ставил сюда и открутил отсюда. Так что, если кто будет там пытаться откручивать, попробуйте так. Больше никакой головки туда не влазит. Все длинные, ключ не вставишь. Ну, короче, таким тоже не подлезешь. Короче, таким тоже не подлезешь. Некоторые я видел, что варят ключ специально. Но те, которые занимаются именно вот BMW двигателем, все, у них есть уже заваренные, готовые спецключи, сами делают. Так, все. Сейчас я натяжитель этот откручу. Так. Вот он, видите, натяжитель. Ой, бля, этот чай попил, аллергия от него, бля, зараза. Все, мы это сняли. Сейчас я что делаю? Откручиваю все болты. Тоже здесь стоит болт, откручу наживлено. И также на башмаках. Один здесь, а другой вот здесь. И вытащу полностью звездочку, нижний и верхний. Так, еще что мы сделаем? Мы сейчас болт откручиваем. Вот это место, сейчас я возьму. Открытая, видите, зона полностью открыта. Что вам надо сделать? Тряпкой закрыть, чтобы ни болт туда, ничего не упал, который вы будете откручивать. Хотя можно достать потом магнитом, но нет смысла играться. Тряпку засуньте любую, да и все. Вот так сейчас я его заделаю. Так спокойнее будет. И дальше начнем его откручивать. Смело.
Вот он какой длинный. Также на той стороне. Болтик. А тут на шпонке. Так. Сейчас будем. Так. Вытягивать его. Так, сейчас нижний. Нижний тоже надо вытянуть. Дальше зануда хрен вытянешь. Так. Так. Зараз застрял, там зацепился, блин. Сейчас. Видите, он где зацепился. Я не могу одной рукой камеру держать. Сейчас я их на рыбалке, блин. Так, вот его звездочка. Вот я специально еще наметил так метки, чтобы вы могли по-старому определить, сколько он там растянулся. Так, сейчас эти башмаки повытягиваю. Так, это один, и так, и это. Это башмак. Это вроде бы целый. Ну, сейчас мы еще дальше посмотрим на него. Так, и второй. Второй. Застрял второй. Второй. Все. Мы это сняли. Сейчас нужно что делать? Это звездочку нижнюю снять. Ну, звездочку нижнюю, если сейчас я не смогу снять руками, то я просто ключ, спецключ возьму и вытяну. Да и все. Вот его звездочку, весь потертый, ребят. Кошмар. Этого нету, чтобы зажать этот болт. Потому что если вы будете вручную крутить, то калимба будет проворачиваться. Значит, такой вариант. Ставите эту трубку, так, этим болтом зажимаете. Не ключом, рукой. Берете ключ на 27, на 30, ставите сюда и забиваете этим кувалдой. Сейчас
демонстрирую. Когда гайка освободится, болт, то есть освободится, будет болтаться, вы ее должны зажать обратно. Поняли? Сейчас я покажу. Вот, она сейчас зажата. Я сейчас продемонстрирую. Видите? Все. Обратно вы должны затянуть. Если вы не будете затягивать, оно получится как пружина металл отбиваться будет. И у вас ничего не получится. И таким образом забиваете все дальше, дальше, дальше. Пока до упора не будет. Все, я закончил. Я эту звездочку поставил. А на поджаре, бля, когда-то делал я. Ого, там я промучился, ребят. Верите мне? Или звездочку не оригинальный дали, хрен его знает. Именно внизу коленвала. Да, все. Видите, шпонка блестит. Вы его достали. Так, потом берете маленьким фонариком и за ним посветите. Да. Убедитесь, что там она ничего не слизался, ничего. Все, точка стоит. Ровненько аж. Все. Пока мы примерим эти башмаки. Так. Все хорошо. Сейчас я их закручу. Вернее, не буду закручивать, я просто наживлять их буду. И все. Их не надо сейчас накручивать, закручивать. Только наживлять. Все будете наживлять. Так. Так, мы это здесь дырочку закроем. Тут дырку закрыть надо. О, привет! Снизу берете и вот здесь, в принципе, вешаете. Вот так. Также можно второй, но сперва можно первый закрутить, наживить, потом уже второй. Таким же образом. Но двигатель немножко уклоном туда стоит, он будет не так держаться, как здесь, эта сторона. А в Мерседесах не болты идут, а такие направляющие. Это плохо. Вот там металл с алюминием закипает. И хер вытащишь его. Приходится высверливать и делать резьбу, чтобы болт засунуть. Так, все, мы сильно пока ничего не закручиваем. Вот так немножко, чтобы она, видите, гуляла. Сейчас второй в сторону поставим. Сторона, видите, там типа держатель колодки внизу. И также можете здесь тоже просто наживляете. Все, наживили. Сейчас дальше пойдем. Потом эту цепь вот так со звездочком отпускаете внутрь. И здесь вот так, здесь шпонка есть, видите? Шпонка. Я покажу. Вот он, видите, шпонка. Вот эта шпонка, он должен сюда залезть. Но прежде чем сюда засунуть, надо коленвал сперва засунуть. Кидаем мы его сюда, лезем до коленвала, чтобы его здесь одеть, понимаете? Так, это можно тряпки убрать.
Пока вы сейчас точно не попадете, потому что надо верхний шкив одеть, потом здесь она натянется, вы увидите. Если что, какое-то расхождение, вам надо просто покрутить коленвалом или распредвалом. Вы сами увидите суть, какую именно вам надо будет крутить. Ну все, вроде бы я попал. Эта сторона, правая сторона, которая, сейчас я болт наживлю, покажу. Так, вот я чуть-чуть наживил его, но она, видите, еще не зашло. Там надо хорошо закрутить, где-то на 10 килограмм, чтобы она залезла. Так же, как и нижний коленвал, туго заходит, звездочка туго заходит по коленвалу. Так, тут, видите, попали все как полагается. Вот эта сторона, должен тугой быть, а эта сторона должен болтаться. Потому что когда вы натяжитель натянете, он станет на свои места. И если будет наоборот, то у вас неправильно будет выставлено зажигание. Вы не сможете верхний распредвал поставить. Понимаете, шкив именно. Все, я сейчас его затягиваю и дальше покажу видео. Смотрите, еще натяжитель не поставлен. Смотрите, все болтается. Эта сторона, видите, как ни туда, ни сюда не крутится. Потом мы ставим натяжитель. Ставим натяжитель с болтом вместе. И иногда бывает, что она выскакивает. Вы его давите так сильно, чтобы встал на свои места. Понимаете? Зафиксировался. Дело в том, что тяжело будет потом эту гайку закручивать. Это так, это, короче, когда давление масла будет попадать, и он его разожмет. Когда вы все поставили, натяжитель, все, потом вам надо прокрутить. Прокрутить 2-3 оборота. Можно свечки снять, чтобы легче. Я первый цилиндр снимал свечку. Все. Короче, все за гуд, короче. Так, все, ребята. На сегодня хватит. Пойдем сейчас другую машину ремонтировать. Все, короче, так собрал, чтобы завести только. Шкив не одевал, ничего не одевал. Такой не приводный ремень, ничего не одел. Короче, так заводим и проверяем. Сейчас я сборку полностью сделаю. Потом сейчас я не заведу, потому что масса, это масса. Что до стартера, до двигателя надо подушку поставить. А прежде чем подушку поставить, надо натяжитель сперва, потом шкив одевать. Сейчас все соберу и заведем, покажем. Так, сейчас я заведу, вот, послушайте. После замены цепи все равно такой же звук остался. Ну, чуть-чуть меньше, конечно, но есть. Шум дает вот здесь больше всего. Шумит, стучит, то есть. Ребята, продолжение видео будет это. Все, ребята, всем пока. У кого там какие вопросы, там пишите комментарии, ставьте лайки. Бай-бай.